Ребята, всем привет! С вами Ника Стика. И сегодня я вам расскажу такую новость дня, прям новость дня я вам сегодня расскажу. Ну не дня, это было несколько недель уже назад, получается. Ребята, вы не поверите, мы купили собаку. Мы собаку купили, ребята. Давайте, она такая няха. Это, если я не ошибаюсь, померанский спиц. Немецкая порода шпица. Вот, назвали Помой. Не, ну она такая няшка, такая мишка. Как мишка, мимимишка, прям мимимишная няшка. Ребят, кстати, скоро выйдут видео из Турции, так что не пропустите. Их там совсем немножко, там распаковка, самолет, как я добиралась. В общем, ну фигня вам не интересно будет. Ну вот, в общем, пойдем с вами сейчас смотреть на эту собачку. Вот она, зайка. Вот видите, вон она лежит на подушке, да, Пома? Пома, это ты, Помочка, да? Это ты, Пома, у нас? Вот смотрите, вот, смотрите, она няха, скажите няха, да? Вот лапку она сует, вот лапка у нее. Все равно не мама сказала ей иногда вот так смотреть. Вот видите, вот она дрожит немножко, правда. Вот. Мордочка няшная. Вот Иринкой она играет и моим зайцем. Да? Няшка. А еще текусяка у нас. Ребята, она такая мягкая. Вот, смотрите, она кусается. Да? Скажи, я кусаюсь. Да? Да, скажи. Опа. Ладно, ребят, пойдем, не будем ее мучить. Сейчас давайте я расправлю. Все равно не мама сказала ее тут проверять немножко. Хоть иногда. Реально, ребят, она такая няха, это вообще капец. Если вы заведете когда-нибудь такую собаку, пишите мне обязательно в комментах. И, в общем, все вот это такое. И, кстати, ребят, я хочу вам сказать, помимо собаки, что потом я буду снимать, я сделаю так, чтобы у меня были видео больше 15 минут. И я буду снимать Майнкрафт, так что, ребята, не пропустите. Ставьте обязательно колокольчик, если вы подписаны. Если не подписаны, подписывайтесь, ставьте лайки. Нажимайте обязательно колокольчик, так, чтобы не пропустить новые видео с Майнкрафтом, если они будут выходить. Ну вот, с вами была Ника Стика. Всем пока.